Всем привет! Приехал посмотреть, что с этим, с вигвамом моим. Гляньте, замороженные грибы. Прям снег на них. А шалаш вот в таком состоянии находится сейчас. Ну, то ли ветер, то ли ребятня тут ездит на байках на своих. Разодрали на кусочки. Надо будет это все собрать, увезти. А так-то был нормальный такой шалашик. Да. Эту пленку надо будет собирать. Вот это. И возить из леса. Смотрите. Опа. Ледок. Какой прозрачный. Дерево растет рядом прям. Сейчас разберу. Ну и все. Посмотрим, что с ним будет дальше. Может, сделаем из веток перемычки. Ну вот так вот разобрал его. Надо, наверное, как-то, я не знаю, из веток попробовать, что ли, сделать. Костерчик бы еще разжечь. Холодно так-то на улице. Веточка до костерка. Сейчас разведем костерчик. Погреть.
костром всегда классно. Я не знаю, что делать с этим шалашом. Вообще это была как тестовая. Ну, не знаю, то ли сломали, то ли сама развалилась. Костерка посижу маленько. Чайку что ли попить. За термосом. О, дым хреначит. Думаю, все-таки я его доделаю потом. Вот так вот. Много-много палок наставлю этих. А снаружи не знаю чем. Ветки неохота рубить и деревья. Может, травой накрою. Будет такой шалаш возле речки. Да, там речка, там за кустами. Короче, вот 3 палки вот такие рубанул, сухие. Сейчас поставлю вон туда. Так. Я думаю, если его сделать почаще, будет держаться хорошо. Если бы сразу вот так сделал почаще, пленка бы, наверное, не свалилась. Но хотя, может быть, она и не свалилась. Может быть, это кто-то ее оторвал. Так, это что у нас, сухое дерево, нет? Посмотрим. Вот это вот сухое дерево. Вот оно. Короче, вот так вот наставил побольше палок. Вот думаю, если пленкой натяну, она уже не упадет. А эту заберу с собой. Выброшу на помойку. Вот вход также остался здесь.
елочкой. Вот он будет также. А это надо будет все, не знаю, пленкой обтягивать, наверное. Смотрю, либо какими-нибудь ветками, травой. Посмотрим, что из этого выйдет потом. Но это не сегодня. Че? Чайку? Не май месяц уже, ё-моё. Чай горячий. Отличный фруктовый чай. Будьте здоровы. Термос падает, блин. Ой. Хорошо так в лесу. Чайку попить. Костерчик разжечь. Шалаш, глядишь, построим. А чё, если нормально получится, здесь ребятни дофига ездит на своих байках. Будет интересно. Главное, чтобы не сломали раньше времени, блин. О, хороший чаек. Так-то, в принципе. Да, в детстве помню тоже. Шалаш хреначили всегда строили с пацанами. Маленько другой, конечно. А так тоже страдали всякой всячиной. Интересно вот. Как же здесь зимой? Наверное, съезжу. Не знаю, если дорога будет на квадрике, чтобы проехать можно было. Съезжу. В прошлом видео на рыбалку ездил. Щуку ловили. Поймали одну. Одна сошла. Кто не видел, зайдите, посмотрите. Тоже это почти зимой уже, ё-моё. Погода-то фиговая. Заходите на канал «На свежем воздухе». У него там рыбалка, походы, поездки всякие. Тоже строит землянку. Много всего интересного. Заходите, посмотрите. Ссылку в описании оставлю. Интересный канал. Ну, а я, наверное, сейчас чаек допью и поеду домой. Надеюсь, не сломают ничего до следующих выходных моих. Будут выходные, приеду, доделаю. Вот так вот. Погодка офигенская сегодня. Смотрите, солнышко светит. Лес суперский. Ладно, на этом будем прощаться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кому понравилось, кому не понравилось, дизлайки. Всем удачи, всем пока. Увидимся в следующем ролике.